Всем привет, с вами же 32, и сегодня я хочу снять обзор на мои пистолеты. На мой пистолет, хотя у меня их два. Ну и, в принципе, я снова передаю привет Максу Гриферу, он мой друг. И он, надеюсь, мне поможет сделать для вас сюрприз в следующих видео, которые у меня когда-нибудь выйдут. Надеюсь, что выйдут. И не обращайте внимания на вот это вот. Я их люблю. Нет, не надо говорить, типа, ну ладно, все. Продолжаем. В общем, вот это вот все патроны. Мы их с подружкой одной потратили. Потому что тут же два пистолета. Окей, вот тут два пистолета. И вот этими вот патронами надо их заряжать. Давайте я вам покажу именно как. Если честно, мне надо как-то повернуть. Я тут могу все приблизить. Прям вообще вот приблизить. Прям я все приближаю. Ну окей. В общем, все. Так. Вот тут вот, конечно, вечер. Вы не видите? Теперь вы, наверное, видите. Если я сделаю вот, сделаю вообще темное, то вот вы увидите. Ну окей, в принципе. Вот мой пестик. И надо показать вам, как заряжать. Блин, я не могу повернуть. Ну окей, я вот так вот поворачиваю. Надеюсь, вы меня видите. Надеюсь, реально. И... Ауч, вы меня не видите, наверное, сейчас. Переворачивайте телефон. Сразу говорю. Переворачивайте. Вот. И ставьте на полный экран, чтобы вы меня видели. И вот пестик. Вот патроны. Да, вот хороший патрон возьму. Ну. Вот патрон этот. Сейчас я его отрываю. Вы меня видите, наверное, сейчас. И я стрелять здесь не буду, прям не буду реально. А то, правда, а то мне от родителей влетит, я реально боюсь, если а то мне от родителей реально влетит, и все. Короче, наверное, я потом не смогу записывать видео на YouTube. Окей. Так. Я сейчас, в принципе, осталось мне немного. Я покажу вам, как заряжается. Вот, в принципе, вот, разделывайте. Если что, то на рынке покупайте. На рынке, в общем, ну, около Юмашева покупайте на рынке. Там в магазине игрушек каком-то. Они продаются по 100 рублей. А патроны эти вот, 9 тут, этих штук патронов, по 30. Покупайте, если хотите. Такой пистолет, как у меня. Вот я вот открыл барабан. Вот барабан. Хотите, я лизну? Оно соленое. Окей, все. Давайте барабан вот на эту вот штучку вставляем. Как-нибудь. Вот, похоже, вставил. Дальше мне надо сделать вот. Суть как-то вот так, что ли. Я не знаю как. Честно, реально не знаю. Ну, должно быть вроде бы как-то вот так вот. Делаем дальше вот так. Опа, застряли пульки. Сейчас их сделаем нормальными. Как же так? Реально тяжело. Вот я сделал. Вот перезаряжаем вот так. Делаю. Я не буду стрелять. Сейчас такой шум раздастся. Вы не представляете. А то мне конец. Кто хочет, чтобы я показал, как этот пестик стреляет? Давайте наберем. Вы думаете, что я такой тупой? И попрошу у вас так мало лайков.
Но не обижайтесь, не думайте, что я тупой. Потому что у меня и так видео по одному только лайку собирают. Давайте просто берем 2 лайка. Ну да, вы ж никто не смотрит мои видео, и никто не поставит мне лайк. Поэтому у меня будет только 0 лайков. Пожалуйста, я вас прошу, поставьте мне лайкосик под видосик. И, наверное, заканчиваем это видео. И, пожалуйста, поставьте мне хотя бы 2 лайка. 2 лайка. На то, чтобы я показал, как пестик это стреляет. И вы не видите, какой он шум издает. Просто... Окей. Ладно. С вами был G32. И всем пока-пока.